Пациенты очень часто жалуются на кашель. Если это категория детей, то кашель чаще всего возникает из-за стекания секрета по носоглотке. Поэтому мы акцент у детей делаем на носоглотку. Кашель у взрослых может сопровождаться и патологией в носу, но чаще всего это явление бронхита, трахеита, ларингита, который сопровождается осиплостью голоса. И очень актуально в этот сезон наличие микоплазменно-хламидийной инфекции. Если кашель не проходит в течение недели и на фоне тех препаратов, которые вам назначает доктор, там, противокашлевые, ингаляционные какие-то препараты, кашель сохраняется, нужно обследоваться на эти инфекции. Когда мы получаем анализы с положительной инфекцией микоплазмной или хламидийной инфекции, назначается определенный тип антибиотиков. Когда вы назначаете себе антибиотики самостоятельно, вы принимаете практически их впустую, потому что только доктор может определить ту или иную инфекцию и назначить тот или иной антибиотик. Допустим, микоплазма, у нее цикл развития 10 дней, а у хламидийной инфекции это 20 дней. И в зависимости от цикла развития той или иной бактерии назначается тот или иной курс длительности приема антибиотиков. Мы проводим осмотр пациента и назначаем те или иные обследования. Это может быть или мазок ПЦР, или анализ крови из вены на инфекции.